возьми еще, пожалуйста, одну ложку. Что-что? Еще одну ложку. Ложку? Есть. Можно купить растительное масло, мед, сыр. Сыр можно предварительно попробовать, отрезать кусочек. Хлеб, яйца. Здесь продается молоко, творог и домашние заготовки. Свежие пельмени. Да, все пельмешки готовятся здесь. Это все ручная лепка. Сыр, компоты, малиновое варенье вижу. А внизу вишня с косточкой, смородиновое варенье есть. Здесь густые сливки, сметана, ряженка продается. Да, коровье молоко. Здесь мясо птицы. Ну, в общем, все свежее. Можно на лошадях покататься.